Всем привет! Добро пожаловать на мой YouTube канал. И у меня был рейс в Мюнхен. Общее число полета это было 6 часов. У нас была неполная загрузка. И, в общем-то, я наконец-то здесь. Сейчас здесь около 8 вечера. Давайте смотреть мой номер. Я нахожусь в музее BMW. Тут все от самой первой модели, которая была создана, до сегодняшнего дня. Тут такие потрясающие машины и мотоциклы. Просто класс.
Также BMW создавала коляски, которые участвовали в гонках. Там было 2 человека, один из которых штурман, который наклонял коляску, а второй пилотировал мотоцикл. Это прекрасная машина 1939 года. Тут, в принципе, все старые модели. Это просто очень крутые машины. Одна из новых машин, она 2009 года. BMW 3.0 for us incorporates almost all the design DNA that we still use today. It has sharp. Walking through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard this knocked out jailbird sing. Let it rock. Everybody let it rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Spider Murphy played his tenor saxophone. Little Joe was blowing on the slide trombone. The drummer boy from Illinois would crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Number 47 said to number 3, you the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with your company. Come on and do the jailhouse rock with me. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the whole cell block was dancing to the jailhouse rock. Rock, rock, rock. Сегодня посетила музей BMW, мне очень понравился музей. Он находится в районе там, где есть офисы BMW, также продаются машины. Есть очень много моделей, от самых новых до самых старых, самых первых моделей BMW. Мне безумно понравились модели 50-х годов, я бы хотела себе одну из таких машин. Сам вход стоил 10 евро. Очень легко добраться, это отдельная станция метро, поэтому я всем рекомендую посетить этот музей. Мы находимся в резиденции музея, вход стоил 9 евро на человека. В общей сложности тур занимает 2-3 часа. Также нам дали вот такой вот аппаратик. Вы можете прослушать всю информацию по поводу картин или галерей именно на этом аппаратике. Есть разные языки. Я, конечно же, выбрала русский, который легче для меня.
Но все очень красиво, мне очень понравился бальный зал, он великолепный, и я, например, я бы хотела побывать в красивом платье именно в этом бальном зале, а также самый первый зал, где показана вся история королевской семьи и древо королевской семьи. Но сейчас мы находимся в охотничьем коридоре, где находятся разные трофеи. Здесь очень много комнат и сплошная красота. Здесь находится огромный комплекс, очень много комнат, они разнообразные. Сейчас мы находимся в зеленой галерее. Все позолота, все в картинах, хрустальные, очень красивые люстры. Также можно посмотреть китайский, японский фарфор, который был привезен из стран. Очень много всего интересного узнать и рассмотреть про жизнь императорской семьи. Я хочу попробовать традиционное пиво. Также мы только что закончили наше посещение музея. Это был потрясающий комплекс. Очень много всего посмотреть. Конечно же, 2-3 часа это мало, так как там очень много информации и сложно все запомнить. Но, в принципе, было мало людей. И мне понравились комнаты разные с позолотой, конечно же. Я люблю золото. Вот. Ну и сейчас мы идем на пиво.
Также я сегодня посетила комплекс, где проживали императоры, и это было очень круто. Мне все понравилось, сам вход стоил 9 евро, и он того стоил, потому что очень много всего посмотреть можно, очень много всего увидеть, как раньше жили, чем пользовались, какие комнаты существовали. На самом деле очень большая территория замка. И я не знаю, как они передвигались, потому что очень много комнат, все они похожи между собой. Отличается только цветом. Есть зеленые комнаты, есть красные комнаты, есть голубые комнаты. И как-то очень интересно, как они друг друга находили. Также я посетила сегодня католическую церковь. Она находится в центре города. Прекрасное сооружение. Внутри очень красиво оформлено, все атмосферно, безумно красиво. Можно зайти в само здание абсолютно бесплатно, помолиться, поставить свечку. Я бы советовала сходить в эту католическую церковь, так как это безумно красивое место, и можно почувствовать атмосферу именно вот этого богатства и шика. Можно увидеть потрясающие статую, а также потрясающий расписанный потолок. По пути в церковь мы также нашли рынок, он находится в центре города, и там можно купить продукты, также попробовать национальную еду немецкие, это немецкие сосиски, шницель, капусту, а также попробовать пиво. Всем огромное спасибо за просмотр. Я была рада вас видеть сегодня со мной в этом потрясающем городе. Я надеюсь, вам понравился небольшой тур. И до новой встречи!